Ну, есть типы, которые ели других типов. Каннибализм в чистом виде. Ну, и, ну как бы мышцы-то по, по факту вкуса не имеют, если ты не пробовал человечину и тебе ее приготовить дать. Не, тоже хочу про это думать ну, ты и это... выявлять. ну есть Но... это. Ну, тут есть такие Жесть. на интервью, которые рассказывают. Угу. А что там с психикой после этого? Мне тихо в Психика. Че есть не хочет есть после этого. потребности твои человеческие, которые тебе твою вредную привычку там два раза или один раз в день поесть, никто не отменял. Но если есть рядом солдат твой, который, ну, то есть там история была, их несколько было историй с э, поеданием человечины. Одна это на агрегатном заводе в Волчанске, э, Харьковская область.